Сегодня мы устанавливаем камин. Идут работы по монтажу. Мы вымеряем все, проверяем еще раз все габариты для того, чтобы у нас было все четко перед установкой. Как вы видите, у нас монтаж происходит в чистом помещении, уже законченным ремонтом. Наши специалисты работают очень аккуратно, никаких следов после себя не оставляют. Работа выполнена на станке 3D. Скульптурная работа. Вот такая вот красота. И чуть позже мы вам покажем результат, который у нас получился после монтажа.